Герой нашего времени. Роман состоит из двух частей. Первая часть начинается с глав Белла и Максим Максимыч, в которых главный герой, Григорий Александрович Печорин, показывается глазами его сослуживца Максима Максимыча, а также рассказчика произведения. Дальнейшее повествование – глава из журнала Печорина «Тамань» с предисловием рассказчика. Вторая часть романа – главы «Княжна Мэри» и «Фаталист», завершает журнал Печорина. Часть первая. Действие разворачивается в первой половине 19 столетия. В первой главе Белла «По пути на Кавказ» рассказчик знакомится с Максимом Максимычем, приятным пожилым штабс-капитаном. Именно он делится с рассказчиком историей о своем приятеле, служившем под его началом на Кавказе. Его звали Григорием Александровичем Печориным. Славный был малый, смею вас уверить, только немножко странен. Несмотря на то, что Печорин был не робкого десятка, ему было тяжело ужиться с людьми, из-за чего он чувствовал непонимание и одиночество. Однажды именитый горный князь приглашает Печорина и Максима Максимыча на свадьбу своей дочери. Печорин находится под таким впечатлением от горянки Беллы, что похищает ее из отчего дома. Он забирает коня, принадлежащего разбойнику Казбичу, и подговаривает брата возлюбленной помочь. Печорин запирает Беллу в русской крепости. Поначалу девушка тоскует и не принимает ухаживания, но вскоре влюбляется в Печорина. Тот восхищается тем, что она дьявол, а не женщина, но их счастье омрачает вечный спутник молодого человека – скука. Его бесконечные поездки на охоту сильно печалят Беллу. В один день в их отношения вмешивается Казбич и крадет горянку. Печорин бросается в погоню, но разбойник смертельно ранит Беллу, и она умирает на руках у любимого. Он тяжело переживает утрату, но никому не показывает чувств. После похорон его переводят в Грузию. В тот момент их пути с Максимом Максимычем расходятся. Во второй главе Максим Максимыч, Григорий Александрович Печорин снова сталкивается с Максимом Максимычем и рассказчиком-офицером во Владикавказе. Максим Максимыч рад встрече, но его взволнованность быстро проходит. Печорин встречает старого друга равнодушно и не стремится задержаться, обосновывая это тем, что у каждого своя дорога. Встреча оставляет рану в душе Максима Максимыча, и тот решает передать дневник Печорина, который хранил много лет, своему новому попутчику. В предисловии к журналу Печорина рассказчик узнает, что Григорий Александрович скончался, возвращаясь из Персии, и поэтому решает опубликовать дневник молодого человека, называя его «Героем нашего времени». Третья глава «Тамань» уже часть журнала Печорина. В ней он рассказывает о том, как остановился в одном небогатом доме в Тамане, где жила глухая старая женщина и слепой мальчик. В поздний час Печорин замечает, что юнец куда-то заторопился. Из любопытства он начинает следить за ним. Оказалось, что мальчишка вышел на берег вместе с неизвестной девушкой, где они приняли непонятный груз. Печорин быстро догадывается о том, что они контрабандисты. На следующий день Печорин знакомится с девушкой и пытается поговорить с ней о событиях ночи, а позже сообщает о своей догадке и пугает ее тем, что примет меры и накажет преступников. Хитрой красавице, в свою очередь, удается уговорить Печорина на ночное свидание, где она пытается его убить. Когда они отплывают на лодке на глубину, девушка кидается на Печорина и пытается утопить. Но он, в свою очередь, толкает в море ее и возвращается на лодке обратно. Девушка выживает, но ей приходится бежать вместе с контрабандистами, чтобы избежать наказания. Слепой мальчик остается один, без своих сообщников, и ночью крадет вещи Печорина – шкатулку, шашку и кинжал. Печорин оставляет историю в тайне и жалеет, что потревожил покой честных контрабандистов. Часть вторая. Четвертая глава «Княжна Мэри» начинается с приезда Григория Александровича в Пятигорск на курорт, где он встречает старого знакомого юнкера Грушницкого, человека неприятного и завистливого. Внимание Печорина привлекает семья Лиговских и юная княжна Мэри. Однако особых симпатий к ней он не проявляет и иногда ведет себя нарочито холодно. По словам одного из приятелей главного героя, доктора Вернера, такое поведение даже вызвало удивление у Лиговских. Грушницкий же, напротив, испытывает сильные чувства к княжне, пытаясь добиться ее расположения. Однако сама барышня питает любовь к Григорию Александровичу. Для него же переживание Мэри лишь игра. Печорин со скуки решает всевозможными способами ухаживать за ней, чтобы только задеть самолюбие Грушницкого. Неожиданным становится приезд некой тяжело больной родственницы Лиговских. Печорин с трепетом узнает в ней Веру, свою давнюю любовь.
Вспомнив о забытых чувствах, Печорин начинает чаще видеться с Верой под предлогом похода в гости к княжне Мэри. Княжна все больше влюбляется в своего избранника, а Вера начинает по-настоящему его ревновать. Несмотря на отрешенность Печорина, Мэри становится тем человеком, которому главный герой во время прогулки хоть немного открывает душу. «Я был готов любить весь мир, меня никто не понял, и я выучился ненавидеть». Доктор Вернер предупреждает Печорина о последствиях необдуманных действий, но молодой человек слишком увлечен своей игрой. Пытаясь как-то в поздний час пробраться к Вере, Печорин неаккуратно оказывается рядом со спальней Мэри, где в траве его уже поджидает Грушницкий с компанией. На утро мнимый приятель распространяет слухи о связи Печорина и Мэри. За это Печорин вызывает его на дуэль и убивает, заранее узнав о том, что секундант Грушницкого не зарядил его пистолет. Для одного все решила судьба, а другой принял ношу тяжелого выбора, долго размышляя, лишить человека жизни или нет. Вера, ошеломленная происшествием в порыве чувств, призналась своему мужу, что страстно любит Печорина, и он тут же увез ее как можно дальше от злополучных мест. Григорий Александрович осознал, что потерял из-за своих действий единственного человека, искренне любившего его. После этого рассказчик понимает, что Печорина отправили в крепость на Кавказ, именно из-за дуэли. Там он и познакомился с Максимом Максимычем. В заключительной главе «Фаталист» действие происходит в станице, где Печорин спорит с сербом Вуличем, утверждающим, что судьба и предопределение лишь вымысел. Печорин же утверждает, что от судьбы не уйдешь. Вулич стреляет себе в лоб, но остается жив, выйдя победителем из спора и смеясь над осечкой. Тут же пистолет стреляет в стену. Оказалось, что он был заряжен. Собравшиеся не на шутку встревожились, а Печорина не оставляло чувство, что серб не доживет до следующего дня. В тот же вечер Вулича убивает нетрезвый казак. Под утро, разбуженный страшными новостями, Печорин с риском для жизни помогает его схватить. Ему, как и Вуличу, захотелось поспорить с судьбой. Несмотря на то, что казак заперся в хате и угрожал, Печорин проник в дом через окно и практически был подстрелен. На помощь ему поспешили местные жители и стали скручивать убийцу. Спеша обратно в крепость, Печорин не переставал рассуждать о фатализме. Как часто мы принимаем за убеждение обман чувств и промах рассудка. По возвращению он беседует о случившемся с Максимом Максимычем, который лишь качает головой, жалея погибшего, и говорит, что значит так и должно было быть, а пистолет просто дал осечку.